Всем привет, ребята, с вами я 26К, и сегодня я расскажу, как же скачать прикладку от браузера. Для начала заходим. Это я уже второй раз, потому что у меня сначала бабушка пришла. Ну ладно. Смотрите, пишем. Скачать приватный сервер от браузера. И вот, любой у вас тут можно скачать. А лучше вы скачиваете приватный, самый второй. Я без шутки говорю. Ищите. Вот тут вот у вас всего 3. Вы нажимаете самую первую. И вот, и скачиваем вот это. Я вам помог. Не забывайте ставить лайки. Всем пока.